уважаемые ученики, уважаемые учителя и родители. Мне сегодня очень приятно приветствовать на одним из самых прекрасных праздников, это 1 сентября. И сегодня очень много напутственных слов прозвучит в адрес наших первоклассов. В этом году в районные школы пошло 250 учеников первой класса. В Александро-Калиновскую школу 10 учеников. И вы знаете, мне сегодня приятно смотреть на эти счастливые лица, потому что впереди у этих детей предстоят очень серьезные, насыщенные будни, потому что именно школа дает те базовые знания, которые пригодятся им в жизни. Именно в школе, дорогие первоклассники, вы, вы познакомитесь с друзьями, которые будут вам верны на протяжении жизни. Ваши учителя помогут вам сориентироваться в этой жизни, помогут вам определиться, кто вы и кем вы хотите стать. И я убежден, что вы приложите максимум усилий, чтобы добиться максимальных результатов и получать хорошие оценки в школе. И вы знаете, районное управление образования идет снова со временем. И в этом году мы открыли, ну правда пока на базе, но ну, в и школе, это школы с углубленным изучением английского языка. Третья школа Зарянская тоже присоединилась и будет углублена изучать английский язык с первых и пятых классов. И вот сегодня мы с Вениченко общались, Наталья Михайловна, начальник управления образования, и решили, что мы сделаем, наверное, вот такой будем проводить животные соревнования среди школ, именно по знаниям английского языка с призовым фондом где-то 20 тысяч рублей. Может даже больше, мы посмотрим, разобьем это на категории. Поэтому я призываю всех учеников и первых классов, и всех остальных изучать и английские языки, и другие языки, и изучайте другие предметы. Поэтому в этот прекрасный день я хочу вас пожелать крепкого здоровья, благополучия, успехов, успехов, потому что если вы будете успешны в школе, вы будете успешны дальше в жизни. С первым сентября, с праздником!